Добрый день! На данном коротком видео мы покажем установку опорных колес на всасывающем патрубке электрического пылесоса-воздуходувки Deo Double3000E. Обратите внимание, направление установки показано стрелочками на кронштейне колес и направляющей планке, расположенной на самом патрубке. Для установки нажимаем оранжевую клавишу фиксации и устанавливаем колеса на патрубок. Отпускаем клавишу, колеса зафиксированы. Для изменения положения колес на направляющей планке нажимаем оранжевую клавишу, передвигаем в нужное положение. Для демонтажа колес также нажимаем клавишу, снимаем колеса.